Вкусного всем! Кулайда довольно простой и довольно быстрый в приготовлении суп, родившийся в давние времена в Южной Чехии и распространившийся по всей Чешской Республике. Он не просто прост, он супер прост. Грибы, картофель, сливки или сметана плюс уксус – вот и все основные ингредиенты. Кулайда готовится из сушеных или свежих грибов. Мы приготовим из сушеных, полторы больших горсти. Их необходимо замочить часа на 2-3 после этого отцеживаем настой в кастрюлю, грибы тоже выбираем туда же. Таким образом мы избавляемся от мусора, который часто сопутствует сушеным грибам. Если вы готовите из свежих, их просто необходимо обжарить на масле и все. Добавим воды, чтобы было полтора литра и поставим вариться 40 минут, если у вас белые грибы, как у меня, или до часа, если другие лесные грибы. Само собой удаляя пену. За это время вода выкипит. Добавьте ее до полутора литров. Отварили картофель. Штук 8 среднего размера. Почистим, нарежем кубиками и добавим в грибной отвар. Пену все время удаляем. Закипело, добавляем лавровый лист, штучки 3, горошин 7 душистого перца, чайную ложку тмина. Его особенно любят в Венгрии и поэтому любят соседние с ней Южной Чехии. Варим до готовности картофеля минут 15 приблизительно. Попробовали на вкус, если сварилось, отберите где-то полторы картошины в виде нарезанных кубиков. Их необходимо размять вилкой, чтобы загустить суп. Можно загустить и мукой, но это будет уже современное влияние. Раньше загущали именно так. Размяли и добавляем в суп. Постараемся выбрать лавровый лист и душистый перец, они после остывания супа могут дать горечь. Посолите около полуложки соли или на вкус. И добавьте черный молотый перец по вкусу. Затем добавляем сливки как можно жирнее, грамм 400 или сметану, но тоже жирную. Затем уксус 3 столовых ложки. Необычная добавка, но уксус имел большое влияние в Европе еще со времен средневековья. Кстати, если у вас сметана, добавьте его меньше. Она и так кислит. Ложки полторы. Столовая ложка сахара или по вкусу, чтобы сгладить кислоту уксуса. Этот союз уксуса и сахара очень важен в этом супе. И последняя добавка укроп. Мелко нарежьте его, добавьте и доведите суп до кипения. И сразу выключайте, иначе сливки свернутся в молочные хлопья. Подают кулайда с отваренным в крутую или в мешочек яйцом. Можно сварить по Почему-то в этом супе яйцо не менее обязательно, чем уксус с сахаром. Это густой суп по-чешски. Чешские супы очень густые, очень вкусные и очень согревающие. То, что надо в холодное время. Необычный и при этом славянский, что ли, на вкус. Приятного аппетита или доброе ухудч на чешском. А вам спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!